женой. Все, конец. Странная какая-то легенда. А где мораль? Почему это у злодея, который довел невинную девушку до такого состояния, в конце все сложилось хорошо? Да, согласна. Посыл легенды какой-то странный. Но вот знаешь, Белый, может, это вовсе не легенда, а реальный случай из жизни. А как ты знаешь, жизнь зачастую штука несправедливая. Как считаешь, черный? Черный? Черный! Белый, он что, так и не приходил? Ой, и правда. А я что-то заслушался. Время-то уже прошло. Нужно срочно его искать. Вдруг беда или какой-то зверь. Живоданский! О нет, черненький! Черный! Черный! Да чё разорались? Иду я, иду. О, хвала усам. Я уж думала, тебя монстры скрутили. Да какие, блин, монстры, в говно наступил. Пришлось на ручей эти лапу мыть. Вам лишь бы поржать. Лучше бы помогли вычислить этого наглеца, что на тропе мину оставил. На белой лапу нюхни мою. Фу, ты чё? А вы, мадам, не хотите ли помочь товарищу в нелегком деле, а? Не-не, я пас. Не, ну тут как бы то ли лось, то ли медведь. Не, лось точно, ну козел, блин, а? Ладно, что, пойдемте домой, там с мылом надо это все мыть. Так, попахивает. Пока, катаны. Пока, катанчики. Ой, что-то пахануло так нехорошо. Смейся, смейся. А я завтра этому лосю-козлу такую кала-атаку устрою. Ух, он у меня. Да что вошкаетесь, пошли быстрее, воняет уже. Воняет.